Алло, здрасте. А я вот по поводу машины звоню. Продаете? Да, продаю. Итак, вот уже обклеиваемся. Анечка у нас учится обклеивать. Сейчас будет психовать, наверное. Все, мы уже находимся на финишной прямой, обклеили полностью машину. Осталось сейчас загрунтоваться и уже вышкурить грунт, и уже, в принципе, покраска, можно сказать, будет готова.